сказки. И посвящаем вам эти сказки, вот этому вот большому человеку. Я очень хочу, чтобы лето провели, а оно особенное лето, ему 2000 лет уже, Христово лето, чтобы вы провели его, ну, очень хорошо, и чтобы никто из вас не заболел. Боже, сохрани. Дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там на заре прихлынут волны на брег песчаный пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, в море видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый свои мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту поведаю теперь я свету. Негде в тридевятом царстве, в 30-м государстве жил-был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело. Я под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить, а? Ладушки, где у бабушки, что пили брашку, что ели кашку. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный бред ему творят. Чтоб концы моих владений охранять от нападений, должен был я содержать много
Вот я с просьбой о подмоге обратился к мудрецу, звездочету и скопцу. Привести ко мне сюда звездочета и скопца. Звездочет стал пред Додоном, встал и вынул из мешка золотого петушка. Посади ты эту птицу, дам совет тебе на спицу. Петушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, сидеть он будет смирно. Но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны и другой еды незваной. В миг тогда мой дружок приподымет гребешок, закричит и встрепенется, и в то место обернется. Посадить его на спицу, постеречь мою столицу! Кирик-ку-ку, царство нету на боку. А и прям я с этих пор всем соседям дам отпор. Ну что за счастье, ручки сложа будут царствовать я лежа. Захочу и задремлю, и будить нас не велю. И забуду навсегда, что на свете есть беда. Ну как тебя благодарить? Груду злата посулить, а? За такое одолжение, сверх любви и восхищения, волю первую твою я исполню как свою. Я прошу тебя с поклоном дать мне запись по закону, чтоб стояла твердо то, что ты мне обещал. По закону? Что за слово? Я не слыхивал такого. Моя прихоть, мой приказ, вот закон на каждый раз. Только ты не сомневайся и за всем ко мне являйся.
Перекоко царствуй лежа на боку, и соседи присмирели. Воевать уже не смели. Таковой им царь Дадон дал отпор со всех сторон. Год-другой проходит мирно, Петушок сидит все смирно. Но однажды царь Дадон страшным шумом пробужден. Кирилл! Берегись, пусть потеку! Царь нас простись! Беда! Что такое, господа? Кто там? Беда какая? Все кричат, не умолкая, куролесит петушок, обратившись на восток. Вижу, вертится на спице, в удивлении всей столицы, бьется, машет петушок, обратившись на восток. Медлить нечего, скорее, люди, на конь, эй, живее! Царь к востоку войско шлет, старший сын его ведет. Перекуку, царствуй, лежа на боку. Год-другой проходит мирно, Петушок сидит все смирно. Вот проходит 8 дней, От войска нет вестей. Но было, не было сражения. Нет от войска донесения. Петушок кричит опять. Кличу я другую рать. Сына я теперь меньшого шлю на выручку большого. вот проходит 8 дней, от войска нет вестей. Кличу я другую рать. Старина, беги живей, выручать пора детей. Поведу ее к востоку, сам не знаю, быть ли проку. Принеси ко мне шелом и тащи мне латы. Это все мне тесновато.
Что за чудо мыслит он? Вот 7-й уж день проходит, войско в горы царь приходит. Я промеж высоких гор вижу шелковый шатер. Все прекрасно. Вкруг шатра в ущелье тесно. Рать побитая лежит. Царь Дадон к шатру спешит. Что за страшная картина? Перед ним его 2 сына без шеломов и без лап, оба мертвые лежат. Царь завыл. Ох, детки, детки, горе мне, попались в сети оба наших сокола. Горе, смерть моя пришла. Но шатер вдруг распахнулся. солнцем птицы ночи, и я умолк, и глядя в очи, и закрыл я перед ней цвет обоих своей. И потом неделю ровно, покорясь мне безусловно, очарован, восхищен, пировал со мной Дадон. Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Что ели кашку, что пили брашку? Наконец-то в путь обратный со своей силой ратной. Из девицы молодой и отправился домой.
всех приветствует Дадо, сыновей забывшего. Эй, народ, труби победу! Я домой с невестой еду. Кто стоит там в шапке белой, весь как лебедь посидел? А, старый друг стоит, мудрец. Ну, здорово, мой отец. Что ты скажешь? Будь поближе. Что прикажешь? Зачтемся, наконец. Помнишь, за мою услугу обещался мне как друг волю первую мою ты исполнить как свою. Дари же мне девицу, шамаханскую царицу. Не боюсь я греха. Вот забавен твой старик, так и режет напрямик. Да что ты? Или бес в тебя вернулся? Или ты с ума рехнулся? Что ты в голову забрал? А? Ну, я, конечно, обещал. Но всему же есть граница. И зачем тебе девица? Полно! Знаешь ли, кто я? Попроси ты от меня хоть казну, хоть чин боярский, хоть коня с конюшни царской, да хоть пол царства моего. Мне не нужно ничего. Дари же мне девицу, шамаханскую царицу. Ну так их же нет. И запомни мой ответ. Ничего ты не получишь. Сам себя ты грешник мучишь. Убирайся цел пока. Ну спасу нет от старика. Как же так? И снова спорить, но самой накладно вздорить. Как хвачу тебя жезлом. Звездочет полничком, да и дух вон. Вся столица содрогнулась, а девица... Не боюсь я греха. Я его убил, пожалуй. Так и надо. Их не балуй. Нам на то и дан холоп. Не понравился их хлоп. С ним беды бы не нажить бы, накануне до женитьбы. Но горячим поцелуем мы примету заколдуем. Погоди, седой болтун. Твой уж близок, Карачун. Ну, в глазах у всей столицы и душок спорхнул со спицы.
камней намет. Добрым молодцам урок. А теперь посмотрите еще одну сказку о попе и его работнике Балке. Выходи, налетай, свинный молодой. Пошел Бог по базару посмотреть кое-какого товара. Навстречу ему балда. Идет, сам не зная куда. Задумался Бог, стал себе почесывать лоб. Щелк, щелкает трость, да понадеялся он на русский авось. Ладно, не будет нам обоим накладно. Поживи-ка на моем подворье, окажи свое усердие и проворье. Лошадь запряжет, волос успашет, печь затопит, все заготовит, закрутит, яичко испечет, до самой обуви.
возится с дитятей. Только поп один болту не любит, никогда его не приголубит, а расплатит, думает, частенько. Время идет, и срок уж близенько. Поп не ест, не пьет, ночь не спит. Лоб его заранее трещит. Вот он по воде и признается. Как и как? Ну что делать остается? О, бабы! Догадлив. На всякие хитрости повадлив. Знаю средства, как удалить от нас такое бедство. Закажи балде службу, чтоб было ему не в ночь. А требуй, чтоб он ее исполнил точь-точь. Ты лоб от расправы избавишь, а балду-то без расплаты отправишь. Ой, на речке, на двум бережочке плыла Марусенька, белые ножки, плыла Марусенька. Вадика сюда, верного работы, банда. Слушай, платить обязательно не оброк по самой моей смерти. Лучше вам не надо для дохода, да есть на них недоимки за 3 года. Как наешься ты своей полпы, собери щетей, оброк мне полный. Ты, балда, к нам залез. Да вот, хочу веревкой, вот этой вот, море морщит. Да вас, проклятое племя, корчит. Скажи, за что такая немилость? Ну как за что? Вы не платите оброка, не помните положенного срока. Вот уж будет-то нам потеха. Вам, собакам, великая помеха. Балдушка, погодите, морщит море.
оброк ты сполна получишь в споре. Погоди-ка, вот вышлю тебе внука. Ну этого провести не штука. Вынырнул подосланный бесенок, замяукал он, как котенок. Здравствуй, балда, мужичок. Какой тебе надо виноград? Об оброке век мы не слыхали. Не было чертям такой печали. Ну, так и вы, возьми. Да с уговору, с общего нашего приговора, чтобы впредь не было никому горя, кто скорее из нас обежит около моря, тот и бери себе полный оброк. Между тем, там приготовят мешок. Засмеялся балда лукаво. Эй, ну что ты выдумал, право, а? Ну где тебе тягаться со мною? Со мною, самим балдою, а? Кого послали супостат, а? Подожди-ка, приведу моего меньшого брата. Пошел балда в ближний лесок. Попляши-ка ты под нашу балалайку. Ты бесенок, еще молоденок. Со мной тягаться слабенок. Это было лишь времени трата. Вот, обгони-ка сперва моего меньшого брата. А? Стой, стой. Ну-ка, раз. Два. Три, догоняй. Пустились бесенок и зайка. Бесенок по берегу морскому, а зайка в лесок до дому. Прибежал бесенок, задыхаясь, весь мокрешенек, лапкой втираясь, мысля дело с балдою сладить. Глядь, а балда братца гладит. Братец мой любимый, устал, бедняжка. Ну, отдохни, родим. Бесенок оторопел, хвостик поджал, совсем присмирел, на братца поглядывает боком. Погоди. Схожу за оброком. Пошел к деду, говорит. Старый бес стал тут думать думу, а балда наделал такого шуму, что все море смутилось и волнами так и расходилось. Видишь ты палку эту? Выбери себе любую мету. Кто далее палку бросит, тот пускай и оброк уносит. Что ж, боишься вывихнуть ручки? Чего же ты ждешь? Да жду я вон той вон тучки. Зашвырну туда твою палку. Да начну с вами, чертями, свалку. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу.
А балда над морем опять шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок. Ну чего ты хлопочешь? Ну будет тебя в рот или захочешь? Нет. Теперь моя череда. Условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Вот где-то вот там, в лесочке. Видишь, вон, стоит сивая кобыла. Так вот, кобылу подними-ка ты, да снеси ее так, с полверсты. Снесешь кобылу, оброк уж твой. Ну, а не снесешь кобылу, он будет он мой. Давай. Бедненький бес под кобылу подлез, понатужился, понапружился, приподнял кобылу, 2 шага шагнул, на 3-м упал, ножки протянул. Не, ну глупый ты бес! Ну куда ж ты за нами-то полез, а? И руками-то снести не смог, а я вот смотри-ка, а? Снесу промеж ног. Сел балда на кобылу верхом, да версту проскакал, так что пыль столбом. Испугался бесенок и к деду пошел рассказывать про такую победу. Делать нечего, черти собрали оброк, да на болту завалили мешок. Давай-ка! Эй, ну все, бывай-ка! Идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает. За попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб. С первого щелка прыгнул поп до потолка. Со второго щелка лишился поп языка. А с 3-го щелка вышибла ум у старика. А балда приговаривал сукаризной: Да не гонялся бы ты, поп, за дешевизной.